В общем, ребят, вот я сейчас вам покажу на старой стойке, что я делал. В общем, я ее прокачивал, как обычно, сверху вниз. По-разному, в общем, я ее качал. И так, и так. И что я обнаружил? Рывками, когда ее качаешь резкими манипуляциями и вверх, и вниз, в нормальном положении никаких стуков и шумов нет. То бишь ни на новой, ни на старой стойке. Но это, видимо, нормально. Но эта стойка-то рабочая, она еще, она не потекла, ничего. Просто решил парами применять. Но, решив прокачать ее вверх ногами, я обнаружил вот такое вот, смотрите. При резком сжатии есть стук. Что это такое? Вот, смотрите. Вот. И этот стук присутствует и на новой стойке тоже. Вот именно в таком положении, когда ее качаешь. Вот. Что это стучит? Клапан внутри или что? Так должно быть или не должно. Но, когда мы ее переворачиваем в нормальное положение, эти стуки пропадают. Это, видимо, воздух, что ли, туда переходит или что. Таких стуков нет. Вот подскажите мне, что это так должно быть или не должно?